завершают концертную программу оперного класса сцены из оперы Гаэтано Доницетти «Дон Паскуале». Исполняют Нарина Екатерина Жук, доктор Максим Аксёнов. Шумом, убитый горем, Дон Паскуале, охмурен этим мошенником, кулившим докторишкой, женщина его мечты изгоняет меня из дома и лишает наследства. Любовь мешает мне решимости отречься от вас, я покидаю Рим, Италию и Европу, прощайте, будьте счастливы, вот мое последнее полное желание, навечно ваш Эрнест. Обычный сумасшедший, он мне дает слово, я побегу сейчас туда, план объясню толково, поймет меня он и не уедет, клянусь вам никуда. Чтоб Эрнеста за его упрямство Дон Паскуале сам решил жениться. И вот я его доктор, и Эрнеста мужество и верность. В бой бросаюсь без оглядки, и так настойчив был я, и так ловок, что своего добился. Дон Паскуале поручил мне подыскать ему невесту, чтоб выручить Эрнеста, Паскуале оставить с носом. Планы я задумал, его я вам открою. Невеста, вы новина. Вы с ума сошлись! Тише, тише, невеста. Фиктивным будет брак ваш, ведь нотариус мнимый, мой друг Карлотон. Вы ж за Паскуале выйдя замуж, два счета старика с ума сведете. В руках он ваших будет вот так. Ясно! Мне все ясно! И прекрасно! Радуя сон, Пуркином маги, Печаль. девушкой надо нам быть. Не стать простушкой, ах я простушка. И в стрелости природной и на матах гнется шея. А теперь сыграю сцену. Завершился отчетный концерт студентов оперного класса Краснодарской консерватории. Спасибо за внимание и до новых встреч!